согласно статье 42 закона о жилищных отношениях, она проводится согласно общего собрания жителей. То есть в собрании должны участвовать не менее 2/3 от общего числа жителей, и все должны дать согласие. Если данного протокола общего собрания не будет, и не будет заявки в специализированную полномочную организацию, которая является оператором данной программы, то Алматы Тұрғын үй не сможет произвести ремонт данного капитального ремонта данного дома. То есть здесь исключено, что без сметы, без заявки, без проведения проектных работ, без составления сметы, дефектного акта, проектно-сметной документации и без заключения договоров, то есть невозможно без этих документов проводить какую-либо работу в данном направлении. И специализированная полномоченная организация Алматы Тұрғын үй как раз-таки, являясь оператором, контролирует все эти моменты, заключает договора с необходимыми организациями, с субподрядными организациями. Договор заключается между 4 сторонами, то есть, получается, здесь в лице заказчиков выступает инициативная группа, которая выбирается именно жителями конкретного дома. Если взять инициативную группу, это одна сторона, как заказчики, орган управления в лице КСК, который обслуживает данный дом, является второй стороной. Третья сторона являемся специализированной полномочной организацией ТО Алматы Тұрғын үй. И четвертая сторона здесь субподрядчики, с которыми заключается договор на проведение капитального ремонта. То есть в данном случае, как всем известно, без определенных процедур невозможно просто произвести капитальный ремонт данного дома. Асултан, но вот тем не менее также есть... хотелось... Да, скажите. Также хотелось бы отметить, что жители жалуются и указывают, что суммы капитального ремонта якобы не обоснованы либо завышены. В ТО Алматы Тұрғын үй проводится ежегодный аудит, имеются цифры, имеется статистика, то есть существует программа, согласно которой рассчитывается именно ремонт данного дома. Кроме того, как рассчитывается по программе ремонт, имеется государственная экспертиза, имеется технический авторский надзор, то есть жители сами также могут контролировать этот процесс, участвовать именно в контроле над данными процессами, в техническом надзоре, нанимать также своих специалистов, чтобы проводили технический надзор, то есть контролировать и качество проведения работ, и именно смотреть за тем, чтобы не была сумма завышена. То есть в данном случае невозможно как-то либо провести такой ремонт, или там завысить суммы. Все проводится в рамках закона, все проводится в рамках существующих программ и норм, строительных норм и правил. Ну вот следующий вопрос как раз у меня и был про общественный контроль. Вот насколько можно контролировать ход ремонта? Но насчет общественного контроля, если рассматривать конкретный дом, жители данного дома, как мной уже было отмечено, они выбирают инициативную группу от 3 до 7 человек. И данные лица, именно выбранные жителями, они участвуют при заключении договора сторонами, при заключении договора на капитальный ремонт, на проектно-сметную документацию, на технический авторский надзор. В данном случае все именно данные лица, которые были избраны, они полностью видят весь процесс. Они в тесном взаимодействии с нами, с Алматы Тұрғын үй работают. И все, кто непосредственно участвует в данной программе, они знают прекрасно, что все делается в рамках закона. На момент проведения работ никто не жаловался и не жалуется. Даже вот по тем домам, где участвуют, именно где поступают жалобы, эти жалобы поступают после того, уже когда дом отремонтирован и сдан, и принят актом приема передачи. То есть в данном случае необходимо отметить, что жители в большинстве случаев жалуются именно тогда, когда приходит время платить за данный ремонт.
я так думаю, большинство жителей привыкли к тому, что ранее, ну, в советский период, все делалось за счет государства и было бесплатно. На сегодняшний день все мы понимаем, что ремонт это дорогое удовольствие, но и если не производить ремонт, то получается дом он будет в таком состоянии, что, возможно, придется еще больше производить еще больше ремонта. И есть на сегодняшний день в городе Алмата дома, которые подлежат сносу. Чтобы не доводить до такого состояния и содержать дом в надлежащем состоянии, производятся эти модернизации жилого фонда. Также хотелось бы отметить, что в текущем году в городе Алматы вот буквально месяц назад обрушилась кровля, крыша дома в третьем микрорайоне. То есть, получается, ранее жителям данного дома было разъяснено, что существует данная программа. Однако жители, как уже было отмечено, они не активны в данном вопросе, не участвуют, не хотят участвовать в данной программе, либо по причине непонимания. И получается, что дом приходит в такое состояние, отдельные части дома приходят в такое состояние, что он уже просто рушится, как это было в третьем микрорайоне. После того, как крыша обрушилась, жители уже по-другому отнеслись к этому вопросу, подали заявку в нашу организацию. И мы экстренно отремонтировали данный дом. То есть, получается, крышу данного дома уже отремонтировали. И на сегодняшний день этот ремонт близится к завершению. И, то есть, получается, до Нового года этот дом уже будет сдан. Ну, вот такие вот моменты имеются. Асултай, такой вопрос. Вот, допустим, жители согласны, чтобы дом был отремонтирован, подписали все необходимые документы. Вот, могут ли они участвовать, допустим, в процессе, там, я не знаю, выбора цвета, каким дом их дом должен быть? Или вот все равно очень много мнений, и кто принимает решение, ну, даже вот в таких вопросах? Да, жителей полностью, как уже было отмечено, все вопросы, именно вообще, начиная от заявки, если жители захотят отремонтировать именно, что именно захотят жители, они хотят отремонтировать крышу или инженерные сети, все вопросы решаются на общем собрании, именно на общем собрании путем голосования. То есть, получается, мы как операторы, мы только обеспечиваем реализацию данной программы, только обеспечиваем те решения, на какие вот, идут жители. В данном случае основным во всех организациях, даже в суде, является основополагающим решение общего собрания. Здесь, согласно закону о жилищных отношениях, статья 42 прямо говорит, что все решения, все волеизъявления жителей выражается именно в протоколе общего собрания. И здесь как бы права жителей, только жители решают, как и что им производить, в каком виде, в каком цвете, в каких вариантах. Это все решается на общем собрании. Ну и все же жалобщиков, я так понимаю, немного. Люди в целом остаются довольны, да, результатом после уже проведенного ремонта. Да, те жители тех домов, которые участвуют в данной программе, они в большинстве случаев довольны тем, что производится такой ремонт. Еще здесь необходимо отметить еще такой факт, что если дом участвует в данной программе, естественно, внешний вид дома, кровля, инженерные сети, они приводятся в соответствующее состояние. И да, такой дом, он, естественно, и квартиры в таком доме, они хорошо реализуются. То есть в цене данной квартиры в данном доме, они возрастают на 15-20%. Это уже также подтверждено, показала практика, что именно дома, которые проходят модернизацию, они хорошо реализуются. Это также нужно понимать жителям, что эта реализация данной программы выгодна, опять-таки, в этом плане для жителей города. Ну и последний вопрос. Допустим, жители согласны провести ремонт. Ремонт произвели, они за него регулярно оплачивают. Какая-то гарантия есть на этот ремонт, на проведенные работы?
Да, гарантия согласно программе предусмотрена, до 7 лет предусмотрена гарантия. Это также прописывается в договоре. То есть если есть, ну, не исключено, что могут возникнуть какие-то дефекты, но незначительные дефекты, такое имеется в практике. Естественно, субподрядные, неподрядные организации эти все дефекты устраняют. То есть эти дефекты носят такой незначительный характер, и сумма этих дефектов не превышает 200-100 тысяч, то есть такие незначительные дефекты могут иметь место. Но согласно гарантии в течение 7 лет эти дефекты устраняются, и в принципе эти вопросы решаются. Что ж, спасибо, Султай. Вам желаю удачной работы, чтобы жалобщиков было как можно меньше, чтобы даже если жалобы поступали, вы могли убедить, что данный ремонт необходим. Ну и, конечно, качественная вам информационная работа с населением, чтобы люди понимали, что их дом — это их крепость, и что, наверное, нужно приложить некоторые усилия, чтобы эта крепость была прочной и надежной. Спасибо вам большое. А на сегодня у нас все. Спасибо, что были с нами. Увидимся через неделю. Удачи вашему бизнесу.